Положительный инструмент реализации политики трансграничного сотрудничества. Я уверен, что сегодняшняя наша встреча это эффективный диалог на развитие еврорегиона мест, на развитие наших административно-территориальных единиц Венецкой области и семи районов Молдовы. Хочу сообщить, що в роботі «Круглого стола» приймає И для України ці завдання є щирими прагненнями більшості наших громадян, саме європейська інтеграція. І я думаю, що такі майданчики, як Єврорегіонний міністер, можуть бути дуже доброю основою для поглиблення взаємодії між країнами, в тому числі результат. Окремо, хотів би зазначити, що важливим є і те. чтобы заимки не только на державном уровне, а и на региональном уровне. А это уважаемые коллеги, уважаемые дамы и господа. Первым делом хочу поздравить вас всех с годовщиной нашего еврорынка. <связывающие> указанных субъектов экономической деятельности территорий к работе Еврорегиона. И я надеюсь, что в этом будет также определенный успех. На первом этапе это может быть ассоциированное членство района Третьестровья в работе Еврорегиона. Вместе с тем уверен, что укрепление мер. Для того, чтобы предлагалось, чтобы вы Dwa razy, że transgraniczne struktury, to mechanizm, który jest bardzo interesujący. I organizm jest bardzo ważny. Czy to jest jakieś opcje? Na szczycie, że nie ma w tej chwili. Harusze, że w regionie, że transgraniczne jest action, related to the projects for construction of jointly operating border crossing point, Mayaki, Palanka the next... штаты Америки для установки 11 гидротехнологических станций на, реки, на реке, на Это и строительство тех очистительных сооружений, которые к сожалению, мы должны совместными усилиями и, конечно, с помощью наших партнеров развития Европейского Союза найти те средства и те возможности, чтобы эти проблемы были решены. Еще раз вас поздравляю с, этим, с этой годовщиной Еврорегиона, с вашим праздником. И надеюсь, что мы сумеем найти общие знаменатель и совместными усилиями, как и, и финансовыми, так и человеческими усилиями, мы сможем решать все вопросы, которые стоят перед нами в большинстве людей Спасибо. Спасибо большое. Next slide. Next slide. Next slide. Thank you. To enlarge the territory of the border crossing point of Otach, Mogilev and the installation of new control lines. Those are examples out of the action plan, but I think this is this makes things already very specific. Și din partea celor de față de aici să dezvoltăm aceste relații și să fim pregătiți în momentul 2016 pentru că în mod cert regiunea mistru și să vă fac o propunere de parteneriat, îmi stă în minte de vreo 10 ani. De ce n-am face un parteneriat între cele două euro regiuni un traseu turistic care să plece de la Vinița, să treacă pe la Soroca, pe la mănăstirile din Moldova, pe la Vaslui, pe la Iași, domnule președinte, la Palatul Culturii și ce avem noi special în Moldova, de dincolo de Prut, și să ajungem la mormântul lui la Laput. Cred că ar fi ceva foarte interesant pentru toți. Большая честь участвовать в вашем втором столе. И мы всегда были готовы и будем готовы сотрудничать с регионом, у них как регион, с представителями из Украины, которые поставят их вопросы, а с ними чтобы э, мы с ними співпрацювали, мы все на все. Я мене, не могу Давайте я попрошу. Э, дальше. Можем сказать так, что первый наш да, шаг нашего сегодняшнего подписания этой угоды, это будет даже в следующем месяце. В месяце марте мы запросили, уже есть такая договоренность, нас будет праздновать Шевченко на нашего Уяса, и уже коллектив и все эти будут сейчас в вашей Так что первый билет и дежурнам, и регионам. Мы приглашаем к подписанию в город подчизание... Ямполь.